Уважаемые коллеги, мы начинаем пресс-конференцию с главным тренером футбольного клуба «Елиос» Есиным Сергеем Александровичем. Ну и вопрос, понятно, традиционный о сегодняшней игре. Расскажите, пожалуйста, о нашем Журналисты, все сами. Ваши впечатления? Мои? Ну, впечатления, естественно, неоднозначные. Но тем и интересен и прекрасен футбол, что э, может развернуться игра за 10 минут до конца с ног на голову. Поэтому я хочу поздравить соперника, что он мне пустил руки. Да и, в принципе, играя дома, так и надо. Вот. Но а у нас, если комментировать, две вынужденные замены. Одна по травме на одном фланге защитники, защитники нам а, пришлось уже лотаться, перекраивать, сломалась игра. А, ну, где-то отвернулась удача от нас. Как <coughs> правило, вы видите, не забиваешь ты, забьют тебе. Я доволен а, самим, качеством, самим качеством игры своей команды. Результатом, конечно, ну вот здесь сразу как раз доводку к этому сказанному. Хочу сказать, что перед этим была конференция Гуры, и он лично сказал, что настолько команда Гелиус сейчас выглядит по сравнению с первым кругом, на, на голову вы, вы, вы просто стали лучше играть, и это ну, мы все видим. Мы все это видим спасибо да это мы все видим это такой вопрос все-таки э, это морально волевые качества за счет всего понятно это работа ваша как главного тренера как как вы достигли такого такого яркого футбола все-таки за коробки дело в том что mm -hmm. ну спасибо что вы отметили не, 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 это, не это точно дело -то. это, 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 это не, не моя не моя личная заслуга это заслуга всего всего коллектива начиная с нашего президента Который я хочу просто поблагодарить за то, что он делает для команды. И днем, и ночью он все время думает, как улучшить условия для работы, чтобы команда ничего не нуждалась. Это побольше бы таких президентов, руководителей. Что касается игры, но если вы, может, не заметили, команда изменилась по сравнению с прошлым сезоном на 70-75% поэтому у нас было время по сравнению с летом. Поэтому вы видите игру, как бы, да, тренер, я понимаю все, но определяют игру на поле футболисты. Значит, эти люди захотели услышать, захотели понять. У нас прекрасный коллектив. Не знаю, как будет складываться дальше, вы видите, у нас тяжелая старались, как бы мы не выигрывали. Сегодня я единственное думаю о том, как бы эта игра бы морально нас Это не убила. Убила бы меня, Ифадеевич, ваш вопрос. Пан Сергей, э, ну, в первом тайме по всем компонентам игры вы, вы э, так, так. да, переважали да, суперник. Да. Головное в швидкости, в тактичном мислении, в отборе, в ударах, в Что стало не выстрелил физических кондиций, или, возможно, уже поверили, что игра сделана? Да ну как с э, таким скользким счетом, э, вы же видели, ну, мы были, во втором здании могли забивать могли. штанга. Да, да. Но все равно не было вот этой прийти, я по по приз... говорю, да, я вас понял, спасибо, дело в том, что я же говорю, но за... у нас вынужденные замены получились, вынужденные замены. Вот. И, и вы же видели, мы Женя он играл в опорной зоне, он сместился играть правого защитника. Это все-таки совсем разные позиции, совсем разные. Естественно, человек, который начинал атаку, вынужден был сместиться на фланг и, грубо говоря, выполнять совсем другие функции. Вот. Поэтому где-то не в свою силу. Я не хочу сейчас кого-то на личности переходить, но не в свою силу сыграл наш левый фланг после замены. Вот, естественно, мы переместили право защитника налево. да, я понимаю, что современный футбол должен быть универсальным, но все-таки тяжело, ну, как бы может самому место как человеку бывает неудобным. И пришлось вот так. Плюс вы видели, ну фантастический гол забила команда. Ну фантастический. Даю должное сопернику, не пустили руки. Пробили, где-то поверовали они уже в победу. Вот. Мы бросили в атаку второго нападающего. То есть мы не собирались ни в коем случае сохранять счет. Для нас, как команда, которая занимает сейчас незавидное турнирное положение, не то, которое бы мы хотели очень. Вот. Мы, естественно, нас ничья, ну, камон, очко. Ну дадут нам очко, да, но надо играть на победу всегда. Не знаю, сколько времени будет, но мы всегда, сколько будем работать, будем играть на победу. Мы не будем сохранять результат. Спасибо, у вас очень хорошая команда. Спасибо, вам, за да. первый этап. Да. Спасибо, спасибо. больше нет. Креативность Пичкура. он играл у нас недавно, теперь у вас да. играет. Честно, я как специалист не да, очень... Да, на 6, я боялся, да. что когда выйдет Пичкур, все. Этот фланг вам разорвет и, думаю, будет и 3-0, и 4-0, потому что... Мы, это он... тоже очень сильно надеялись. На это была сделана ставка. Но он Но. немножко поиграл в а том, что то Видите как, э, ну бывает, э, все-таки может быть, знаете, мандраж. Стык. Да откуда мандраж таким образом? Да не, нет, нет, повезло. конечно. Я не могу мандражить, я не могу мандражить. Я Бывают люди, которые тяжело выходят на замену. Может быть, это как раз тот момент, когда да, Женя второй раз к ряду выходит на замену и не выходит в старт. И поэтому здесь, может быть, она сыграла, он вышел, где-то задохнулся, где-то сразу какую-то неуверенность. Хотя обострял, что-то пробивал. Где-то, может, быстрее, быстрее, быстрее хотел, чтобы мы... Ну да, мы ожидали, хотели большего этого. Я согласен с вами, что мы не получили. Я же поэтому и акцентировал внимание на левом фланге. Спасибо. Спасибо. И, спасибо. Просто, просто спасибо. от всей души за игру, особенно за первый тайм. Вы молодцы. Спасибо. И дай вам Бог как тренеру удачи.